Водопады Армении. Волосы русалки. Водопад Волосы русалки находится в Айот-Зоре, в городе Джермук, на притоке реки Арпа. Берет начало из источников с высоты около 68 метров, впадает в реку Арпа. Про водопад есть очень интересная легенда. У водопада на верхней части, на вертикальных скалах, находился замок князя, который имел очень красивую дочь. Ее руки просить приходили из разных уголков мира. Красавица отказывает всем, потому что ее сердце принадлежало мужественному и красивому молодому человеку, сыну пастуха. Каждый день после полуночи дочь князя из своей спальни бросала длинную веревку, по которой сын пастуха из глубокого ущелья поднимался к ней. Но однажды князь находит веревку, и для него все становится ясно. В порыве гнева отец проклинает дочь, сказав: «Если еще раз встретишься с сыном пастуха, станешь русалкой и будешь жить в воде». На очередной встрече, чтобы помочь возлюбленному подняться в свой замок, девушка вместо веревки опускает свои длинные волосы. Но в этот же миг красавица превращается в русалку, а ее красивые волосы, впадающие в ущелье, становятся водопадом, который народ называет «волосы русалки».